Здравствуйте. Астагал Анта, передача в прямом эфире. Сегодня мы будем говорить с назначенным уже премьер-министром Бесланом Тиковичем Будба. Наши телезрители, конечно, знают, что указом президента были подписаны назначения премьер-министра, руководителя администрации и его заместителей, председателя службы госбезопасности. Конечно же, мы постараемся пригласить всех тех, кто вновь назначен на руководящие посты, и поговорить о том, какие намерения у них и какие планы в их дальнейшей работе, в осуществлении, в частности, реформ, о которых все говорят и которые все ожидают. Беслан Тикович, с самого начала мы начнем с таких общих вопросов. Вы сейчас уже премьер-министр, и все еще, по-моему, остаетесь председателем партии экономического развития Абхазии. Да, остаюсь председателем партии экономического развития Абхазии. Но это, по-моему, одно другому не противоречит. По тому, как будет избираться премьер и вообще роль партии в нашей стране, я думаю, роль партии в нашей стране только будет усиляться, и через какое-то время премьер-министр вообще будет назначаться, кто выиграет, лидер партии. Я уверен, что через пару лет у нас будет в стране выборы по партийным спискам, по пропорциональным партийным спискам, и потому я не считаю, что мне нужно уходить из партии. То есть вы будете совмещать работу и премьер-министра, и лидера партии экономического развития? Лидера партии пока условно, у меня много там помощников, и партию не собираюсь пока оставлять. Но вы помимо еще партии все-таки довольно известный абхазский бизнесмен, и вот сейчас в новой ипостаси все-таки так или иначе мог предполагается там такой некий конфликт интересов. Как вообще вы с этим будете справляться? Или вы там бизнес оставляете свой там? Нет, это очень важный вопрос, это совершенно правильный вопрос. Одно с другим нельзя абсолютно путать. Значит, какой существует план? Я не думал, что я стану премьер-министром, попаду в правительство. Хотя последние годы я был в парламенте, и я никогда активно не занимался. Последние 10 лет я занимался только политикой, активно не занимался бизнесом. Никто меня не видел на моих там объектах, я там не хожу. У меня есть дирекция, но сейчас это нужно делать по-другому. Я должен уйти из бизнеса полностью. Должны быть управляющие компании. Более того, я хочу пригласить известных, уважаемых людей в стране и сделать наблюдательный совет, чтобы они могли смотреть за моим бизнесом. Расширяю ли я свой бизнес, идет ли, как вы говорили, там конфликт интересов. Это очень важный момент, и обязательно нужно сделать, чтобы люди мне доверяли и чтобы не было никаких сращиваний. Основной вопрос, Беслан Тикович, это сейчас, пока идет формирование правительства, подбираются кандидатуры. Конечно же, вопрос о том, какие задачи стоят перед вами, как премьер-министром и правительством. Я имею в виду, конечно, первоочередные задачи. Значит, чем я занимаюсь сегодня? Что является главной задачей, на мой взгляд, в ближайшей перспективе? Нужно построить саму конструкцию правительства, реформировать министерство. Вы знаете, очень много проблем в нашей стране. Конечно, хотелось бы, когда у нас такая небольшая страна, всего 240 тысяч человек, миллионов было бы хорошо, конечно, 40 тысяч человек, всем кажется, что должно быть немного министерств. А когда садишься, начинаешь поднимать проблемы и начинаешь обсуждать, кто же их будет решать, все-таки выясняется, что без определенной структуры добиться успеха невозможно.
И потому я не уверен, что пока четкого понимания нету, но только идет формирование этой структуры, но количество министерств, боюсь, не уменьшится. Но многие проблемы, которые раньше не решались, будут решаться вот новыми структурами. А вообще какие-то конкретные, понятно, там структура формируется, но любая конструкция, она имеет свое предназначение. То есть и это правительство, скорее всего, имеет там свой там временной отрезок, наверное, до следующих парламентских выборов, когда страна уже перейдет на новую систему, выборную систему, и, соответственно, с новым парламентом, если будет так же, как все было заявлено президентом Раулем Хаджимба, мы уже как бы перейдем на другую систему, на четкое разделение там властей, где премьер-министр это действительно будет главой исполнительной власти. Вот 2,5 года остается. Вот для себя вы какие-то уже задачи определили? Вот, допустим, что будет через 2 года? Вот, что вы планируете сделать за эти 2,5 года? Как бы, если так все будет, как бы спокойно вам дадут работать вот эти 2,5 года, вот весь этот период. Какой будет у нас бюджет, допустим? Я не говорю о том бюджете, о тех вливаниях, российских дотациях, которые идут, но, допустим, те деньги, которые формируются там, собственные, из собственных доходов. То есть сегодня там 3 миллиарда, а вот что будет, допустим, через 2,5? Вы как-то планируете, там, допустим, 5-6 миллиардов, чтобы мы зарабатывали? Значит, необходимые цифры, конечно, известны. Но важно, чтобы через какое-то время, 2,5 года, наверное, это маленький все-таки срок, а вот 5-летний срок, вот, да, если говорить о 5-летке, да, я уверен, что будет моя команда в правительстве, буду я сам или не я буду. Важно, чтобы за 5 лет мы смогли бы жить за свои деньги. Для меня это самое важное. Чтобы мы могли жить и развиваться за свои деньги. Это наша сверхзадача. В дополнение я хочу сказать, чем мы будем заниматься в ближайшее время. Я это обсуждал и в Москве, обсуждал со своими коллегами здесь, в Абхазии, многих людей приглашал. Значит, мы всегда упрекали прошлую власть, руководство страны, правительство, что у них нет программы действий. Для меня самое важное – создать эту программу действий. Расписать эту программу на ближайшие 15-20 лет. Это не значит, что наша команда будет работать 15-20 лет. Но есть такие дела, которые нельзя планировать там, на 2 года, на 3 года. Очень много стратегический план развития страны нужно планировать именно на такой срок. А какую-то часть мы сделаем там, в отведенное нам время. Для меня очень важно создать эту программу. И в Москве мы проговаривали, мы создаем такой творческий коллектив, который будет работать над этой работой, заниматься этой работой. И внутри страны мы создаем, понимаете, как бы мы не нацелили экономистов в Москве, там, умных экономистов в других странах, все равно техническое задание должны дать мы. Мы должны сами понять, что мы хотим построить, куда хотим, как хотим идти, какое общество мы строим. И вот не только техническое задание, мои коллеги, многие говорят о том, что эту программу, наверное, скорее всего, будем писать мы. А помощь, если такая понадобится, будем использовать такую помощь из России. Вот этот творческий коллектив нам поможет доформировать этот стратегический план. Но вот сейчас идет формирование правительства, и уже, наверное, в конце следующей недели, это, как я понял, уже будут новые члены правительства, и объявлены их имена. И вот есть какие-то промежуточные, допустим, договоренность там, с президентом Раулем Хаджимба, но вдруг вы просто не попали, да, вот сейчас как-то очень наспех все формируется, как бы
все как правительство действительно сырое будет по большому счету, новые члены полностью, новый кабинет министров. И есть ли у вас какая-то возможность впоследствии, допустим, обговаривается, человек полгода проработал, ты видишь, что не попал. Не попал. Да, Рауль Джункович именно так и говорит, что давай дадим возможность человеку поработать. И пускай не обижается, если там через какое-то время мы поймем, что человек не на своем месте, нужно будет просто объяснить человеку, распрощаться, взять нового человека. Но, к сожалению, пока даже первую ступень не прошли, мы пока не сформировали вот то, что вы говорите, там, сырое правительство, да, может, правительство и окажется не таким сырым. Вот и сейчас идет, на самом деле пока не идет особых прикидок по именам тоже нет, по личностям пока нет. Есть формирование самого скелета. И сам президент тоже участвует, и не только президент, многие члены нашей команды участвуют в формировании этого скелета правительства. Сегодня было 3 конструкции, да. 3 часа шло совещание, мы детально обсуждали, какая должна быть эта конструкция. И я докладывал, я давал свои советы, и в понедельник в 4 часа будет следующая наша встреча. Понятное дело, что, конечно, пока еще правительство не сформировано, очень трудно говорить о том, как оно в дальнейшем будет работать, но все-таки очень интересно продолжить эту тему того, как будет проводиться мониторинг эффективности деятельности того или иного министра или министерства. Мониторинг будет проводить сама жизнь. Руководство, конечно, но и сама жизнь. Некоторые министерства, они имеют более какие-то наглядные вещи, там можно измерить в цифрах там, и так далее, в килограммах. А некоторые министерства не измеришь в цифрах, но все равно будет видно, народ сразу поймет, что делается в образовании, как учатся их дети, что делается там в экономике. Люди это почувствуют. Скажите, пожалуйста, а будет ли заложена традиция отчетов правительства перед парламентом? Обязательно. Во всяком случае, я 3 месяца работаю в правительстве, меня назначили сейчас премьером. Я считаю, что все должно быть открыто. Я за это время, наверное, все время проводил какие-то встречи, объяснял каждый свой шаг. И мне кажется, это был один из наших... Мы так упрекали прошлое правительство, и я думаю, мы не должны повторяться. Мы должны рассказывать все, что мы делаем. Все должно быть открыто. Да, вы говорите об открытости. А какие формы вы будете использовать для того, чтобы действительно была доступна информация о том, что делает правительство? Что вы планируете в этом плане? Это и сайт, это и встречи с журналистами, это и парламент. Мы все будем рассказывать. Все, что мы делаем, все будет открыто. Скажите, здесь очень сложное социально-экономическое положение у нас, и вы достаточно известный бизнесмен, успешный бизнесмен. И сейчас вы пришли в правительство, на госслужбу, и у вас наверняка есть свои какие-то идеи. Все-таки... Если бы не было идей, зачем бы я шел в правительство? Идеи в экономике, которые бы, может быть, какие-то радикальные преобразования в этой сфере, может быть. Всегда, наверное, бизнесмену, успешному, наверное, всегда смотришь на работу госструктур, и вообще всего этого положения дела, и ты думаешь, наверное, здесь они все-таки очень большую промашку делают. Если бы я был бы, вы сейчас стали этим премьер-министром, какие у вас идеи в этом плане? Как можно вообще изменить, все-таки сделать экономику действительно самодостаточной? Вы говорите, за 5 лет попытаетесь сделать, но все-таки эти шаги, какие-то контуры этих шагов должны все-таки как-то прослеживаться. У вас, наверное, есть какие-то идеи, за счет чего, собственно, мы должны сделать экономику нашей самодостаточной?
Я понимаю, у нас есть ресурсы там и так далее. Путей, конечно, много, но в вашем вопросе еще есть такой упрек или... Нет. А вот, знаете, жизнь бизнесмена и жизнь чиновника и жизнь политика — это вообще разные совершенно критикуемые. Нет, но есть какие-то все-таки идеи, которые как бы... Вы знаете, вот я в Москве встречался со многими политиками, бизнесменами. Им очень нравится, что я пришел из бизнеса. И многие пришли, кстати, тоже нравится. В России очень многие. Хочу похвастаться чуть-чуть, сказать, вот когда я разговариваю со многими там в Москве, там они когда слышат, там, Беслан Тикович приехал там из Абхазии, а потом когда видят меня и начинаем разговаривать, они понимают, что я говорю на одном языке с ними. И они начинают спокойно, уже доверительно разговаривать обо всем. Я не считаю, что это минус, что я пришел из бизнеса. Ну, конечно, я долгое время был в политике, и это тоже помогает. На самом деле, я вижу страну с высоты птичьего полета. Не каждому бизнесмену это, по плечу, да, скажем. Бизнесмен видит он свой сектор хорошо. Как правило, бизнесмены сейчас, начала 21 века, не всеядные. Они занимаются, мы в 90-е годы занимались всем, а сейчас они занимаются определенным бизнесом и последовательно. Это дает больше успеха. А я прошел много этапов и страну вижу с высоты птичьего полета. Это разные вещи, конечно, бизнес и политика и чиновничья жизнь. Не, но все-таки там как бы есть же чем поделиться, допустим. Конечно. И мне вот это интересно, вот как бы у вас, наверное, все-таки есть взгляд, вот здесь можно было бы все-таки сделать, вот как вы там сейчас разбираетесь, да, с сельским хозяйством, да, и там вы до этого занимались, то есть есть госпредприятие, есть как бы частное предприятие, и вы сравниваете и говорите, а вот здесь надо было вот так сделать, а вот здесь вот так выгоднее было, то есть и вы сейчас перешли на госслужбу, и у вас тоже как бы вот такой более-менее хозяйский склад, взгляд на эти вещи должен быть, и, наверное, есть идеи, как все это реализовать. Есть идея помочь бизнесменам Абхазии реализовать и помочь своим опытом, подсказать им, как нужно это сделать. Ну, конечно, много у нас известных, опытных, талантливых бизнесменов, но, к сожалению, у них сегодня нет определенных финансов, нет возможностей, нет механизмов. Да? Вот моя задача помочь им, найти эти деньги, помочь им, чтобы они получили эти механизмы, чтобы они могли развиваться. Моя задача помочь всем бизнесменам Абхазии. Вы знаете, вообще сам наш бизнес, он тоже пока находится в каком-то таком, если так правильно я выражусь, в разболтном состоянии. И вообще даже можно сказать, что в неопределенном состоянии. Но сейчас, вот, насколько мне известно, Российская Федерация меняет формат финансовой поддержки Абхазии. Говорят, что формируется новая структура по инвестициям. Вот, и Сурков по этому поводу тоже заявлял, что вот, инвестиционное агентство, которое уже работает и работало оно в Осетии, значит, оно будет работать и здесь, в Абхазии. И в том числе говорится, что, так сказать, контактным лицом вот в этом вопросе будет премьер-министр Беслан Бутба. Вот, видимо, будет определяться какая-то структура у нас тоже, или она уже, или уже какие-то контуры ее намечены, и как будет вообще взаимодействовать с этим инвестиционным агентством российским здесь у нас бизнес-сообщество. Вот действительно я пока буду являться единственным представителем из Абхазии, который будет курировать этот вопрос. Это агентство создано в Москве. Да. Задача этого агентства помочь бизнесменам Абхазии. Выделяются деньги для отдельных проектов. 1 200 000 000 выделено на Абхазию для того, чтобы в 2015 году начать осваивать эти деньги. Должны быть бизнес-проекты, написанные бизнес-проекты.
Но есть один несущественный нюанс в этом вопросе. Значит, от 10 до 20% должны быть собственные средства этого бизнесмена. Это от 10 до 20%. Процентов от проектной стоимости. Это собственные должны быть. Это должны быть собственный вклад. Так, дальше. Значит, почему так делается? Потому что они должны быть уверены, что этот бизнесмен солидный, что он сможет когда-то вернуть эти деньги, что он сам очень заинтересован, чтобы этот проект состоялся. Не так, вот как мы когда-то раздавали кредитные деньги и были уверены, не было никаких механизмов гарантии, что он вернет эти деньги. А тут агентство решает, они так решили, что если будет 10-20% собственных средств, то человек будет заинтересован реализовать этот проект, а потом со временем и вернуть эти деньги. Там процент небольшой, от 5 до 7%. Скорее всего, будет 5%. Это очень хорошие деньги. И мы формируем эти бизнес-планы. На самом деле, эти бизнес-проекты формировались еще с весны этого года. То есть уже есть определенное количество этих уже какой-то пул есть наработанный, там около 13-14 бизнес-проектов. Это, наверное, крупные проекты. Да? Крупные проекты. Я в этом не участвовал. Я сам был приглашен в начале весны как бизнесмен, а не хотите ли вы там и так далее. Я тогда знал только понаслышкам. А сейчас я знаю и буду заниматься этими проектами. Это вот 1 200 000 000, как говорит российская сторона, это не окончательная сумма. Если мы дадим больше бизнес-проектов, то эта сумма может увеличиться. Там 3 крупных российских банка, которые входят в этот пул, и есть агентства, которые все это регулируют. Это понятно. Да. Вы мне скажите, пожалуйста, вот вы говорили о том, что разработаны уже есть и представлены крупные проекты, бизнес-планы. Да. А будет ли оказываться помощь среднему бизнесу и, может быть, в некоторых случаях даже малому бизнесу, учитывая наши масштабы? У нас я вам все сказал, что к этой работе меня подключили как руководителя совсем недавно, буквально месяц тому назад. А раньше меня подключали как бизнесмена. А сейчас я заинтересован, чтобы эти деньги достались нашим бизнесменам, были представлены нужный пакет документов, и чтобы наши бизнесмены получили эти деньги. Я уже проводил несколько таких встреч. А в какой сфере они? Куда это вложили? Любой сфере, пускай это будет в любой сфере. Да. Беслан Тигрович, вообще мы научены горьким опытом прошлых лет, когда осуществлялись подобного рода инвестиции, но деньги куда-то пропадали, в конечном итоге были просто растрачены, распилены или разбазарены. Да. А кто будет сейчас проверять качество этих бизнес-планов, их эффективность и перспективу этих планов? Вы знаете, сегодня это проверяют московские банки и агентства, назначенные в Москве. Поверьте, что у них есть огромный опыт в этом деле. Они, бизнесмены, чувствуют на расстоянии 100 метров, врет он или не врет, состоится этот проект или не состоится проект. Моя задача эти бизнес-проекты консультировать здесь, создать такой коллектив, чтобы консультировать людей и сделать правильные бизнес-проекты. И мы в этом направлении уже работаем. И я подсказываю нашим российским коллегам, какие бизнес-проекты могут состояться. Мы же с вами знаем уже почти готовые проекты. Почему нужно начинать обязательно с нуля? В Абхазии есть огромное количество предприятий, которые готовы к завершению, на 70% готовы, или чуть-чуть разрушены. Мне кажется, туда нужно вкладывать эти деньги. Нужно, чтобы эти деньги быстрее вернулись, и эти 1 200 000 000, понимаете, останутся в нашей стране, они будут дальше работать.
Вначале нужно сделать такие проекты, которые 100% выигрышны и за короткий срок вернутся обратно, да? Люди начнут возвращать деньги. И эти деньги, возвращенные деньги, начнут работать у других коммерсантов. И вот так большое количество коммерсантов охватит в Абхазии. Ну, может быть, вы нам раскроете секрет, какие вот первоочередные такие проекты будут представлены? Да, есть, значит, они финансируют, они собираются финансировать даже до конца этого года такие небольшие фабрики, как переработка, да, переработка фруктов, сельхозпродукция, хранилище. Мы создали государственное предприятие по орехам, они собираются это финансировать, строительство завода по переработке орехов. Мне кажется, это очень важно в нашей стране. У нас огромное количество сырья есть, и мы как сырье продаем за рубеж и получаем копейки, наши производители получают копейки. Представляете, там за 70, за 80, за 100 рублей, за 120 покупают орехи, дивиденды получают другие страны. Почему так должно быть? Давайте у себя сделаем глубокую переработку и у себя будем оставлять больше денег. И выиграет и государство в целом, выиграет производители. Но это все-таки проекты, которые касаются, для Абхазии. В России там, наверное, да, это может быть, это назывался бы средний бизнес, поддержка среднего бизнеса. Для нас это все-таки крупный бизнес, речь идет, я так понял, там 20-30 миллионов рублей, то есть это как бы у нас уже... Скорее всего, больше. Да, то есть стартовая. Средняя вообще какая цена вот проекта, так сказать? Средняя цена, на самом деле, они, конечно, вначале рассматривали крупные проекты. До 200 миллионов, до 250 миллионов, 150 миллионов. Но сейчас, после того, как мы начали работать, они готовы разделить это на большое количество. Но у нас есть еще одна статья, я пытаюсь эту статью защитить, чтобы была статья «Отдельная помощь малому бизнесу». Я не уверен, что эта статья, смогу защитить эту статью, потому что там очень много нюансов. Потому что помощь идет нам из российского бюджета. Там много своих внутренних нюансов, я не могу обо всем этом говорить, но я пытаюсь защитить эту статью. Надо, конечно, обязательно помочь нашему малому бизнесу встать на ноги. Вот мы об этом как раз хотели, вы понимаете, что наши люди не талантливы, все они могут, но пока нет механизмов. Нужно помочь им деньгами, они сами все сделают. Все будет хорошо, но нужно помочь деньгами. Мы будем пытаться найти и другие деньги, пускай это будут заемные деньги, но не под большие проценты. 4-5% это подъемные деньги. Надо помочь малому бизнесу. Вот у нас, вот если взять официальную статистику, я не ошибусь, что на одного бизнесмена приходится там 7 бюджетников, еще там столько же пенсионеров, детей и так далее. То есть ноша как бы непосильная. И из этих бюджетников там 3 как минимум приходится, это вот как бы госслужащие. То есть остальное там учителя, врачи и так далее. Естественно, это как бы надо быть Василием Алексеевым, чтобы все время эту штангу поднимать. Непосильная ноша для бизнесмена. Вообще, есть ли идея сокращения, серьезного сокращения госаппарата, переучивания его, чтобы этот аппарат, там, допустим, можно сократить, но этих людей надо как-то трудоустроить, но чтобы они все-таки попали в какой-то реальный сектор экономики, может быть, там каким-то малым бизнесом занялись и так далее. Совершенно правильно. Вот у нас в нашей стране 18 тысяч чиновников, бюджетников. 18 тысяч бюджетников. Если реально посчитать, 18 тысяч умножить хотя бы, в среднем, я уверен, что человек должен, чтобы спокойно жить, кормить свою семью, должен получать 30-40, минимум 30-40 тысяч рублей. Умножить это на 18 тысяч, умножить это на 12 месяцев, получаются сумасшедшие деньги. Да? Но наша страна обязательно должна встать на ноги,
создать реальную экономику и иметь такой бюджет, чтобы выплачивать им эти деньги. Да, можно сократить, но учителей не сократишь, оборону не сократишь, пограничников не сократишь, милицию не сократишь, и так не хватает их там. 18 тысяч, это все равно это будет нагрузка на бюджет. Ну, нужно создать реальный сектор экономики, нужно зарабатывать, чтобы это было... Но все равно заходишь там в какое-нибудь ведомство, там, и я смотрю, там сидят сотрудники, многие там пасьянс раскладывают, кто-то кофе пьет, и понимаешь, что вот из этих там 5 сотрудников можно было бы одного посадить, и который бы выполнял весь этот объем работы. Абсолютно согласен. Я вот работаю в правительстве, там у нас числится 70 человек, вот за 3 месяца, наверное, видел 6-7 человек, которые действительно работают. А другим нужно дать возможность зарабатывать, заниматься любимым делом, зарабатывать, помочь с деньгами, найти хорошую работу. Но у нас же мало институтов, у нас мало куда можно пойти работать, получать достойную зарплату. Ну, что он будет там мучиться за 4000 рублей или за 5000 рублей? Эти зарплаты, конечно, нужно пересматривать. Я же говорил про себя, если бы мне это было необходимо. Вот я за 3 месяца получил 18 тысяч рублей. Могу я прокормить свою семью? 3 месяца 18 тысяч рублей. Это нормально? Ну, вообще, это такая порочная у нас практика давно существует, и в этом присутствие такое какой-то лжи все время и смирение даже с этой ложью, потому что на такие деньги действительно никто не проживет, да и, наверное, и не живет уже. Вот скажите мне, пожалуйста, вы говорили о бюджетниках, а что правительство намерено предложить вот для развития собственного бюджета? Создавать реальную экономику, создавать... Что именно? Ну, заниматься делом, зарабатывать деньги. А что еще? А что еще? У нас огромный потенциал, у нас есть возможность зарабатывать деньги, но мы не научились это делать, не умеем это делать, не создали все механизмы необходимые, у нас нет банковской системы. Вот все это нужно делать. Нужно создавать необходимые рычаги, нужно делать реформы. Надо научиться зарабатывать эти деньги. Мы должны зарабатывать минимум 20 миллиардов, должен быть наш собственный бюджет, рублей хотя бы сегодня. Вот, то есть каким-то образом вы планируете в ближайшее время с 2 миллиардов поднять до 20? Значит, вот смотрите, мы будем писать программу. Реально нужно писать программу, чтобы мы смогли все это сделать. И когда мы через какое-то время напишем программу, мы придем и вам отчитаемся, когда это будет, каким путем пойдем, что нужно делать для того, чтобы это состоялось. Но это сверхзадача наша. Действительно, нас никто не должен кормить. Мы не должны ходить с протянутой рукой. Мы должны сами строить свою судьбу. Мы можем, если бы мы жили там где-нибудь на севере, у нас не было бы никаких возможностей, это другое дело. Не стыдно было бы просить. А сегодня очень стыдно просить. У нас есть этот потенциал. Вы знаете, конечно же, сейчас такой период становления вообще-то. Да, можно сказать, что еще даже продолжается такой переходный период становления власти, собственно говоря. Но мы с вами говорим предварительно о том, что вы намереваетесь делать и какие у вас планы, потому что в обществе есть такой интерес. Запрос общества существует. Вот мы стараемся ответить на него для того, чтобы познакомить наших телезрителей с тем, какие у вас существуют намерения. И в том числе, вот вы многое рассказываете, в том числе, конечно, многих наших граждан интересует, что будет происходить дальше вот в социальной сфере. Какую социальную политику намерено проводить вот в нашей посткризисной ситуации правительства? Вы знаете, мы социально ориентированная страна. При том, что нам дают деньги, чтобы мы не умерли с голода, мы еще стараемся на эти деньги еще со всеми поделиться и всем помочь. Хочу сказать, что за прошлый год правительство
выделила 400 с лишним миллионов рублей на вот такую помощь. Кто захотел полечиться, кто захотел выехать. Это вы имеете в виду то, что происходило по понедельникам? Ну и по понедельникам, по вторникам, не знаю, по средам, не важно. А за весь год 400 с лишним миллионов дали. За 400 миллионов можно было бы построить предприятие, которое давало бы потом определенный дивиденд. Или во всяком случае, как сделали во многих странах. Вы имеете в виду в медицине? Ну, во многих странах, я хотел об этом и сказать, в Грузии так было, в Армении так было. Люди ездили в другие страны лечиться, а потом, когда поняли, что это очень дорого, создали у себя хорошую медицину, и теперь наши люди в Ереван летают лечиться там и так далее. Лучше бы эти деньги можно было врачей привозить, и это было бы гораздо дешевле. Можно было бы, но почему-то не получалось. А вот сейчас какие-то конкретные планы есть по этому поводу? То есть вот тогда были какие-то, я не знаю, каким-то образом организовано вот это взаимодействие, говорить, потому что я знаю, как плохо. Я знаю, как было плохо. Знаю, как должно быть хорошо. И мы будем стремиться делать как хорошо, как выгодно нашей стране, как выгодно нашим людям. Нашим людям выгодно не ездить в Москву, не мучиться, не ходить, не клянчить, а прийти у себя, вылечиться, пойти домой здоровым. Кстати, насчет ездить. Да. Вообще, что у нас, вот вы уже успели побывать в Москве, что слышно вообще насчет аэропорта? Долго у нас муссировалось еще, когда Сергей Багаевич был еще жив, говорили, вот аэропорт откроют, потом при Александре Анков вдруг сказали, что эта тема как бы не очень как бы и нужна нам самим. Сейчас что вообще происходит? С железной дорогой, с аэропортом, с границей, да, вот ожидается, что вот границу откроют. Вообще, как все это? Вот аэропорт, я считаю, что необходимая инфраструктура для нашей страны. Просто необходимая. Вот защищая вот деньги, которые должны прийти в нашу страну, я первым пунктом написал аэропорт. И пытаюсь это защитить. Не все меня понимают, не все разделяют это мнение, считают, что это будет очередной плавательный бассейн, то есть не принесет никаких дивидендов, никто летать не будет, хотя я считаю совсем по-другому. Будут летать, больше деловых поездок будет в нашу страну, люди устали ездить в Адлер. Мне кажется, капитализация нашей страны повысится на 20-30%. Вот восточные районы Абхазии, депрессивные районы, к сожалению, нам приходится так говорить, они воспрянут, туда могут приезжать больше отдыхающих. Мы же знаем, как идет накопление туристов. Сначала Адлер, потом Гагра, потом Пицунда, потом Новый Афон, потом Сухум и дальше. И до Сухума сегодня не все доезжают. А когда будет аэропорт, по-другому будет эта заполняемость. Будут конкретно приезжать в нашу страну. И мне кажется, это очень важный вопрос. Я постараюсь защитить этот вопрос сначала в нашей команде, и потом в России тоже. Во всяком случае, у нас есть документы, которые подтверждают, что это хороший проект, что через несколько лет этот проект окупится. И я занимаюсь этим вопросом. А вот насчет границы, которую обещают все-таки упростить, да, и чуть ли вообще не сделать ее такой прозрачной, насколько это вообще реально? Или это просто пока риторика, где еще не обозначены окончательные там? Пока не поставлено окончательно, но мы хотим, конечно, я считаю, что эту границу нужно упрощать. И не дает нашей стране ничего на самом деле. Наша независимость, наша государственность никто не будет пересматривать. Никто не будет пересматривать. Люди боятся, что это атрибут, какой-то такой атрибут, с изложением этого границы у нас что-то потеряется.
Наоборот, вот в Европе все границы открыты. При этом Францию никогда с Германией не спутаешь. И люди живут очень хорошо. И мы должны добиться этого. Это, мне кажется, поможет нашей стране. Будет хорошо, если не будет этой границы. Но это решение не одного дня. Это должно быть обсуждение. И это решение нашей команды, всей нашего народа и большей частью президента. Вы знаете, Беслан Тикович, мы уже будем завершать нашу программу, и хотелось бы у вас все-таки спросить, вот что намерен делать новый состав кабинета министров вот в отношении заработной платы. Вот средний уровень заработной платы, вы говорили, он у нас в бюджете, у бюджетников определенный, по-моему, там 5-6 тысяч. 5-6 тысяч средний. Ну, в разных отраслях, начиная от 5 тысяч до 12. Самая большая зарплата у строителей. Ну, а вот есть какие-то намерения, готовятся ли какие-то расчеты Министерства экономики по планированию роста средней зарплаты? Мы пока можем планировать из того, что дают россиянинам. Мы эти деньги в первую очередь отдаем на заработную плату, хотим увеличить заработную плату. И заработная плата в 2015 году существенно увеличится, там до 40%. Пенсии? А пенсии наши абхазские увеличатся многократно. 500 миллионов рублей выделено на поддержку абхазской пенсии. Это почти... Это вне зависимости, имеешь ты получаешь российскую пенсию или нет, да? Нет. Это на поддержку нашей местной пенсии именно для тех, кто не получает российскую пенсию. Да, просто я хотел бы, это уточнить надо, потому что люди, которые считают, что они будут и абхазскую получать большую, и русскую. Есть 11 тысяч человек в нашей стране, кто не успел получить российское гражданство и получает только абхазскую пенсию. 11 тысяч человек. И вот им нужно помочь, нужно поднять пенсии. И они будут получать наравне с российской пенсией. И даже чуть-чуть больше. Всем помочь, разумеется, не получается. А у нас 52 тысячи пенсионеров. Мы помогаем именно 11 тысяч пенсионерам, которые не имеют российское гражданство. То есть не имеют и российской пенсии. То есть те, кто имеет российскую пенсию и абхазскую пенсию, они в этот список 11 тысяч не входят. Не попадают. Но то много всяких слухов, то есть интерпретации было по поводу того, что вы тогда сказали, пенсии поднимутся до 5000 рублей, абхазская пенсия, и люди подумали, что не все. Но они услышали первую часть. Первую часть, поэтому есть какие-то ожидания. То есть я, к сожалению, тогда этого интервью не видел, но на улице от старушек слышал, они говорят, вот он обещал абхазскую пенсию до 5000. И я уже понял, что не получается, и уже потом покопался в интернете, увидел, что это касалось только абхазских пенсионеров, но тем не менее, народ, он жаждет и получать и российскую пенсию, и абхазскую пенсию, и если этого не получится, они будут очень злые. Знаете что, Беслан Тикович, в конце хотелось бы узнать, а будете вы делать такой подводить результат 100 дней работы Кабинета министров? Планируется ли у вас такое? Конечно. Вообще, любое правительство временное. Любое правительство временное, это мой любимый афоризм. Да, не на иголках. Сколько успеем, столько сделаем. Я лично работаю 15 часов в сутки. Но какие-то этапы надо подводить, разумеется. Когда пройдет 100 дней, обычно люди говорят, что успели сделать, что не успели сделать. Потом год, потом 2 года. Если бы есть возможность. Я думаю, что после того, как будет сформирован Кабинет министров, мы с вами еще раз встретимся. Потому что тогда мы, наверное, чуть позже, конечно, поговорим о том, какие намерения у министров, и, скорее всего, и министров тоже пригласим. А можете вы во время 100-дневки уже сказать, что
этот человек, вот мне кажется, не туда попал. Нет, конечно, я на самом деле на работе строг. На работе строг. И буду требовать от всех министров, чтобы мы работали без дураков, честно, и выкладывались полностью. Только такие люди попадут в правительство. А по-другому нет смысла туда приходить работать. Беслан Тикович, огромное спасибо. Мы сейчас подведем итог, наверное, нашей программе, всему тому, о чем мы говорили. Мы вот верим в то, что, конечно же, все те люди, которые придут надеемся. Да, придут на ключевые посты, это люди будут с чистой репутацией. Общество на это Вы знаете, надеется. что я хотел сказать? На самом деле, я сегодня это говорил на встрече со своими друзьями. Вот клялся один президент. Да? Угу. Ну, на самом деле, многие из нас, наверное, за ним в душе повторяли эту клятву. И мы должны быть как одна команда, которая действительно принесла эту присягу, и мы должны честно поработать. Честно от души поработать, чтобы сделать необходимые реформы и действительно помочь своей стране и своему народу. Огромное спасибо, Беслан Тикович. Я, знаете, нетрадиционно закончу нашу передачу для того, чтобы сократить время. Споешь? Я сам скажу, а прочитаю то, что написал Инал. Нужны созидатели. Пусть угрюмые, но это не о вас, конечно. Неприветливые тоже не о вас. Аполитичные и несговорчивые, но созидатели, способные изменить сложившийся десятилетиями порядок вещей, разворотить и осушить то болото, в котором мы все живем. Задача предстоит очень тяжелая. Все мы надеемся на то, что наконец-то придут те люди, которые озабочены судьбой нашего государства и их граждан. Знаете, в начале вот 3 месяца тому назад, когда были объявлены выборы президентские, было 4 кандидата, да? И появился анекдот, что через 3 месяца выиграют 3, 1 проиграет. И сегодня, попав в правительство, очень часто вспоминаю этот анекдот. Но да, много проблем в нашей стране, и все их надо решать. Нашим телезрителям я напомню, что сегодня у нас в гостях был премьер-министр Республики Абхазия Беслан Тикович Будба. Вам мы желаем всего доброго, здоровья. До следующих встреч с новыми ключевыми фигурами.